Костер горит, продолжается, потихонечку заканчивается. Иванова ночь продолжается. Споры тоже идут. Кто о чем? Кто о курах, кто о петушке. Понятно. Ну, костер хороший сегодня был, очень сильный такой, мощный, высокий. Наступает ночь. Самая длинная ночь и самый длинный день, самая короткая ночь. Иванова ночь. Самый длинный день. Сейчас сколько времени? Не могу сказать точно, сколько времени. Ну, наверное, 12 час, что ли, или 1 час. Вот. А еще более-менее светло. Белые ночи в Эстонии. Вот наш друг пошел к костру. Так что вот такие дела красивые. Небо. Был небольшой дождик. Вот наша банька. Наша банька, в окошке отражается огонь. Видишь, как красиво. Огонь светится. Вон там парник. В этом году посадила 24 помидора и 18 огурцов. Вообще-то какие-то семена не очень хорошие. Люблю родничок, огурчики. Они хороши на засолку и мариновать. И помидоры Рома. Мясистые, овальные, сладкие, долго хранятся. И тоже пригодны для разных вещей. Консервирования и так. Там у нас рядом мыза. Рядом, недалеко от нее, находится мельница старая. Там, когда большие праздники, вот как сегодня, собирается молодежь со всей округи. Играет музыка, танцы, хороводы. Ну, как-то мы туда особо не ходим. У них свое, а у нас свое. Вот и костерчик уже заканчивается. Да, ну что делать? Всему свое время. Так, что же вам еще показать? Ничего особого тут и нету. Наши курочки спят давно. Собачка и котик тоже. Так что все, друзья мои. Что-то там пробивается какой-то огонь. Ну, там просто этот вот догорает. Да, спор еще идет. Кто о чем. Ну ладно, еще раз прощаюсь с вами. Будьте, главное, здоровы, счастливы, удачливы. Живите долго в любви и согласии. Пока.